Роки настояли, Москве пехота, 501 батальон. 9 в ночь, с 8 на 9 августа, с суббота на воскресенье, зашло до РГ. Был автоматный бой. автоматный бой. Их зашло. Это была ночь, как такое сумбур. 2-4 человека зашло к нам прямо на позицию. До этого заходили, но так, они не подходили так нагло, так близко. Они, мы видели, они в поле, там, да, были движения. Огонь открыл разбежались, все, все успокоилось. Так нагло они не заходили прямо в наш, ну, к нам, прямо в наш двор, скажем так. В этот раз они зашли прямо там, где мы был наш быт, где были наши военные позиции, где мы стояли, где мы находились. Получилось, что я получил ранение с автомата, практически в упор. И я отпал назад, упал на спину. И у меня там была у нас на нашей позиции боевая точка. То есть полностью, вот как у меня кровать, она была обложена мешками с песком и перетянута вверх по бревнам. И получается, залезть можно было вот только там в ногах, сверху бревна, и здесь в голове было место для автомата, чтобы вести огонь. Туда противник полчаса там был. Я в таком положении заполз, когда заползал, руками поднимался туда внутрь. И броня, соответственно, на спине потянулась к попе, а здесь задралась к ключице. И вот эта вот часть оголилась. Ну, то есть она подскочила именно меня сюда. И когда прилетела граната, она вот здесь вот прямо точно. Mm -hmm. ну, я как я не видел, слышал, но Почувствовала здесь. Когда взорвалось, я сразу ну, по животу по руке почувствовал, полетели осколки. Потом все. Потом я уже лежал. Я же говорю, у меня была только граната. а Автомат мой уже был. Я не, не брал его с собой на позицию. Вот. А граната отказалась, потому что я ее положил после в, в аптечку с собой взял. Вот. И жгут. Я нашел жгут и нашел гранату. Он все остальные медикаменты выбросил, потому что понимал, что не, не надо их сейчас трогать. Натянул вот. жгут на ногу, затянул и держал гранату. И так, когда лежал до утра, то если слышал, например, ну, я шевелиться начинал, даже в тот момент, когда натягивал жгут, то начинались выстрелы сразу, то есть не слышали мое шевеление. Начинали один, два, три выстрела. Я замолкал в ответ. Ребята со мной, которые были в ответ, и я так себе думал, что они отвечали, им туда тоже выстрелы. Вот. И так вот длилось до самого утра. Пришли уже мы с моего батальона, и пришел паренек, который оказал первую помощь. Меня вытащили, срезали полностью всю одежду, срезали броню, и меня отвезли на скорой в Мариуполь. В мы продержались, позиции мы не сдали, мы отстояли, были у нас говорю, автоматная перестрелка и гранаты мы пользовались. Все, больше там, тяжелой артиллерии и вообще артиллерии не было в эту ночь. Потом на в следующий день, как мне говорили, там пошел уже обстрел Лебединского села и так далее. На передовой 24 июля мы заехали в зону проведения антирсийской операции. А вы профессиональный военные или Нет, я на пятой волны. Тогда было страшно. Сейчас так страшно, вряд ли когда-нибудь еще будет. Сейчас я как Лежу на кровати, не на земле, не в мешке, вокруг белые стены. Люди ходят, все, любовь помогает, обезболиваюсь, ничего не болит, все хорошо. Но, я иду в боевой, так просто никто ничего не сдаст. Тем более девиз морской пехоты, там, где мы, там и победа.